Так, кто там говорил, что Валера уже не тот? Из 9-миллиметровую плитку снимаем 4 миллиметра для того, чтобы была вот такая красота. Вот такая красота. И вопрос, почему мы снимаем? А здесь у нас только 5 миллиметров. Вот как это выглядит. Видите? И в итоге получается. Дашь кадр? Дам кадр. Вот как оно получается. Так что Валера еще тот.